После матча интервью с командой «Северный ветер». Ребят, сегодня классная победа с одной шайбой, единственной, которую забросили в первом периоде. Расскажите, за счет чего получилось ее забросить и такой натиск соперника выдержали? Настраивались. Нас еще вдохновила игра. С Русью мы играли, да, в 1/8 финала. Там тоже команды в чемпионате, по-моему, 3-е они или 4-е место заняли, да. Мы всего лишь 12-е. Вот, и потом первую игру проиграли Кремлю, а потом уже отступать некуда было. Настроились уже, все с раздевалки, вчера тренировка хорошая была. То есть отступать было некуда, да. Да, или чемпионат заканчивается, или да. Чтобы мы отдали все силы в сегодняшней игре. Наверное, я думаю, что мы наставление тренера выполнили. Но глядя на вас, в каком вы состоянии, конечно, видно, что вы отдали силы. Слушайте, расскажите, какой была атмосфера перед началом матча? Я, честно скажу, специально не заходил, потому что боялся настрой сбить. О чем говорили перед выходом на этот матч? Говорили только, что надо обязательно выигрывать. Никто не хотел заканчивать чемпионат. Настраивались вообще по-боевому, только выигрыш, больше ничего, любой ценой. Но две предыдущие игры с этим соперником, в принципе, в первую игру мы в первом периоде вели 2-0, но, к сожалению, проиграли 6-4. Прошлую игру мы проиграли в разнице 2 шайбы. И, в принципе, мы понимали, да, команда понимала, тренер понимал, что у нас шанс выиграть есть. И я думаю, что его сегодня мы использовали. Впереди будет последний финальный матч. Сегодняшняя победа, она станет для вас таким фундаментом в борьбе с ВОКу Кремль? Или вы на следующий матч будете выходить с новыми эмоциями, как на первую игру? Я думаю, что морально мы все-таки будем больше вдохновлены сегодняшней победой. Мы уже поняли. Понятно, что и ВОКу будет бороться изо всех сил, соберутся. Я не знаю, может, они сегодня не ожидали от нас такой ожесточенной борьбы. Но я еще раз повторюсь, нам отступать было некуда. Поэтому мы также будем бороться, я думаю, в следующей игре. По поводу ваших болельщиков. Ваши болельщики всегда очень активно в чате трансляции болеют, а сегодня они были на трибунах. Скажите им какие-то слова, потому что девушки, я видел, там чуть голос не сорвали. Это заряжает, наверное, да. Это 6-й полевой игрок у нас на площадке. Притом отрадно, что всегда приезжают у нас дети болеть за нашу команду по возможности. Не только сегодня, они всегда поддерживают. Я говорю, весь всегда чемпионат. приезжают дети болеть, жены, друзья, знакомые, поэтому это очень вдохновляет. И им огромное спасибо, мы сегодня их поблагодарили после игры. Спасибо вам за эту Спасибо вам за эту классную игру и с нетерпением жду следующий матч. Вам спасибо. Пока. Вам спасибо.